После длительного сна мы видим, что капитан в отличной физической форме. На пробежке он знакомится с Сэмом Уилсоном. Перекинувшись парочкой фраз, его забирает Наташа Романов на очередную миссию. Выясняется, что пираты взяли заложников и требуют выкуп в $1,5 миллиарда. Капитан Америка вместе с командой высаживаются из самолета и зачищают корабль от преступников. А лидер пиратов Жорж Батрок пытается сразиться с капитаном Америка. Выбив дверь в серверное помещение, капитан его вырубает ударом в голову. И пока выясняется, почему Черная Вдова работает не по плану, Батрок сбегает. После миссии капитан заходит к Нику Фьюри узнать, почему ему не рассказали о задании Романов. Тут Фьюри решает показать проект озарения. И они спускаются на лифте под штаб-квартиру Щита, где строят 3 летающих авианосца с целью обезвредить преступника до наступления угрозы. Но капитан Роджерс не соглашается с такой идеей. Далее Кэп посещает музей, ностальгируя о былых временах и вспоминая своих друзей, между делом навестив агента Картер, которая сильно изменилась, как и этот мир, для Стива Роджерса. У Фьюри не получается открыть флешку, скопированную с корабля, и он просит председателя отложить проект озарения. А по пути из штаб-квартиры полицейские неожиданно берут в коробку Ника Фьюри, хотя бортовой компьютер сообщает, что поблизости нет подразделения Лос-Анджелеса. Тут в него начинают стрелять, но машина оказывается бронированная, со множеством разных функций, и автомобиль вытаскивает Фьюри из засады. Вдруг на пути появляется очередной злодей и подрывает машину, но Фьюри оказывается неуловимым и скрывается. Возвращаясь с прогулки, Роджерс слышит у себя в квартире музыку. Прокрадываясь через окно, он обнаруживает Фьюри у себя в гостиной. Тот сообщает Кэпу, что щит скомпрометирован. Встав с кресла, в Ника Фьюри стреляет снайпер. Он просит Роджерса никому не доверять и передает ему флешку. Капитан бросается в погоню, разрушая все препятствия. А когда бросает свой щит в стрелявшего, то тот с легкостью останавливает его и исчезает. После случившегося за жизнь Фьюри борются доктора, но все безуспешно. Нам показывают, что Ник Фьюри умирает. Роджерса вызывают в щит для допроса, а он прячет флешку в торговом автомате. Капитан приходит к Александру Пирсу, где они разговаривают о происшедшем, но Кэп не говорит ничего конкретного. А после разговора, спускаясь на лифте, его окружают со всех сторон. Но Роджерс вырывается и выпрыгивает из лифта, падая на землю. С легкостью расправляется с истребителем и уходит от погони, но его объявляют в розыск. Капитан Роджерс приходит за флешкой и обнаруживает, что она пропала, но за спиной появляется Романов. Мило беседуя, она говорит, что знает, кто убил Фьюри и хочет помочь. Вместе они идут в торговый центр, частично взламывают флешку и едут туда, где был создан файл, как и наш суперсолдат. Приехав на место, Стив и Наташа находят бункер, а в нем потайной лифт. Спустившись вниз, они видят множество старого оборудования. Романов вставляет флешку и запускает систему. Тут компьютер сообщает, что он является разумом доктора Золы и утверждает, что Гидра существовала и будет существовать. Вдруг Романов засекает летящую в них ракету. Двери захлапываются, а Стив и Наташа укрываются в небольшом проеме в полу. На место приезжают солдаты Щита, но никого не находят. Мимо делом показывает, что злодей, называемый Зимний солдат, работает на Пирса. Далее Роджерс и Романов просят убежище у Сэма Уилсона. Они понимают, кто запустил ракету, и придумывают план, как устранить Гидру, которая пустила корни в щит. И мини-команда уже из 3 героев допрашивает агента. Он рассказывает про алгоритм Золы и для чего нужен проект озарения. По пути в штаб-квартиру их останавливает Зимний солдат. Начинается нелегкий бой.
Капитан Роджерс узнает своего друга Баки. Тут их берут в плен подставные солдаты Щита, но по дороге они снова сбегают. Команда капитана приезжает в убежище. Тут вдруг выясняется, что Фьюри живой. А тем временем Зимний солдат, он же сержант Барнс, вспоминает, что знаком с Роджерсом, и ему тут же стирает память. У нашей команды рождается новый план по уничтожению Гидры, а заодно и Щита. За руль встает капитан Америка вместо Фьюри. Однако он надеется, что старый друг Баки его вспомнит. Роджерс со своей командой проникает в штаб-квартиру. Здесь он через громкоговоритель раскрывает для всех всю правду. Люди разбиваются на два лагеря и начинают стрелять друг в друга. Гидра запускает хеликерриеры, а капитан Америка и Сокол успевают заменить только 2 чипа до того момента, как появляется Зимний солдат, пытаясь помешать им. Остается 1 чип и пару минут до того, как начнут стрелять по невинным людям. Зимний солдат не уступает капитану Роджерсу и наносит несколько огнестрельных ранений, но Кэп успевает за пару секунд устранить угрозу. Теперь летающие авианосцы начинают стрелять друг в друга и падать на землю. Зимний солдат оказывается под завалом, а капитан вытаскивает его и говорит, что не будет сражаться со своим другом. Купол рушится, и Роджерс падает без сознания в водоем, но Баки его спасает и вытаскивает на берег. После происшедшего мир узнает о Щите. Фьюри отправляется на поиски оставшихся членов Гидры, а Стив намерен вернуть своего друга. На этом вторая часть заканчивается. Благодарю за просмотр. До новых встреч.